Ну, нас стокла з'явили, нам по списку тера було забрання, врача. 26 чоловік у нас на главному, на самобожі, два этаж, то, то у нас 12 чоловік. А на тому, на першому корпусі, тоже там. Ну, в общем, виходить, 70. Ми приїхали зв'язку до цієї ситуації, що у вас клалася на сьогоднішній день по ем, туберкульозу. І хотіли б подивитися, щоб ви нам показали, ну, користуючись нашим статусом депутатів, чи є у вас е медикаменти для лікування цих людей, чи є вони в достатній кількості, як організовано цей процес для того, щоб далі не розносилася інфекція? Можете нам сказати? Не ожидали, так, це неожиданно все. І оті деньги, що нам виділяють на медицинські церкви, mm -hmm. їх не вистачає. Бачиш, mm -hmm. така ситуація, бачиш, як якуся ворота відчинені і пацієнти ваші ходять і по посілку, так, і їздять в Кривий Ріг, правильно? Їздять, коли що ти має куди їх? А то якщо прокуратура скаже, що це татуш симуляція прочило. Не представляєте, так це зараз оце все гуляє по. а ну педіжі, давайте. Ви маєте довідку ще вліка шо. Це ж плід. І ще ж не вилу, що це відкрита форма, ще ж не доказано. Ми ж зараз оця мокротий зараз помизли тут і так, а і ще ж ось, закупили плёнки, би вже додатково зробити фотознімки. Це ще от ці 73 чистий, це чорна явнасть признато відкритим. Ні, а дивіться, а як так сталося, що у вас в минулому році було ж в 10 разів менше. У 10 разів менше. У вас в минулому році теж було чоловік 12-13, у яких був діагностирований туберкульоз. Так, возили ми їх на лікування в Гайку. Так, да. значить, у них не долічили. Так епідемія зв'язана з тими прошлими заболіваннями? Можна таке, щось тут не Я вам скажу перенаперло, так, раніше такої системи не було. Зараз, наприклад, оце, якщо виявили, так, ми їх повинні дужні... Это, по по, по назначенню медицинських препаратів тут є а ми їх должны долечити медикаменти. Їх треба зразу ізоліровати, цього все народиться. А потім все одно, як ми лечимо, а все одно туберкулез виявляється, ми їх відправляємо. Зачем это все робити? Зачем робити що? Самим лікувати. Леко... Зразу да, ізоліруємо. Я такого не так. А у вас препарати є, щоб їх лічити? Ну, це ж не заказав. А чего не было? Мы медикаменты на это не планировали. То есть, у вас Нет. даже в планах не конечно, было Конечно, конечно. В планах медикаменты будет, есть, но да, совершенно другого. Так, так нужно в колокола срочно медикаменты вот, искать Сейчас, раз. конечно, мы уже подняли вопрос этот весь. Мы это, готовим деньги. Мы сейчас уже лично ставим. Мы выделяем только 85 тысяч в год. 85 тысяч. Вот эти 85 тысяч мы их тянем в течение года. 3 000, 5, 2, 3 Это на что именно 85 тысяч на, на какие? Только на медикаменты. Mm -hmm. да. На сколько человек 300 подопечных? 300 подопечных у нас, списочных 311. А у вас были случаи смертности от туберкулеза? Нет, не, не было никогда. Не было? Нет. Плохого не питания, было. Нет, питания нет, тоже Нет, так -то я не скажу, что у нас плохое. Ну, во-первых... Питание не такое, как нужно. Питание идет от финансирования. Финансируется, то есть питание нет Мы уже выяснили, что питание, питание, уровень. Это опять же не наша вина. То, что 40 на гривен от 80 гривен. А, а вы директор, Терапевт. А вы терапевт, и у вас тут постельное место работает, да. Да? да? А вы можете нам ну от ситуации по заболеванию туберкулезом на сегодняшний день пояснить? Интернация это, собственно говоря, одна из... Групп риска, вот, Скопление людей. Вот, тем более психоинтернат. Вот, люди, которые в связи с, со своим психозаболеванием не могут себя в достаточно ли обслужить. То есть ломить руки. Вот. Ну, вот. Поэтому, это, это. вы считаете, с чем эпидемия такая связана? Ну, смотрите, можно я этот вопрос как бы продолжу? Тем не менее, за многолетнюю историю этого интерната, это впервые такая вспышка большая. Получается, что у нас идет не к улучшению, а к улучшению. Да? Вот, вот где-то в мае месяце я сюда поступил больной с возможной открытой формой, вот, который был недолечен в, в отделении Гейковской психбольницы, там специально псих в отделении. Вот, больной там недолечен. Вот. Последней стадии вступил к нам оттуда. Ну, еще жил месяц, ходил по коридорам и, соответственно, в Он здесь умер. Да, да. Он здесь. Да, конечно. А у вас были случаи смертности от туберкулеза? Нет, не было никогда. Да. Не было? Же? Нет, не было. Почему? А почему он вернулся сюда недолечен? По какой причине? Не было медикаментов, он сбежал, он лишился. Эту гейкука направляла, эту гейкука лечила. Это наша вина. Без Стояш, вина. Мы вину вообще, да. мы не прокуроры и не судьи. Мы про вину не говорим, мы просто про развитие событий спрашиваем. То есть его оттуда выписали и вернули сюда, да. как на место А почему жителей? он недолечен вернулся? Почему недолечен? Ну, возможно, у них не было соответствующих медпрепаратов. Возможно, это была... Ну, какая-то особо тяжелая форма заболевания или какой-то, значит, штамм, который не поддавался действию тех медпрепаратов противотуберкулезных, которые не располагаются. А другие? Ну, я понимаю, там резистентная форма, да? да. А другие препараты же есть? Ну, возможно, у них It's... It's... Like теперь, Enough, теперь смотрите, если вы вот спустя об этом говорите, значит о том, что этот человек имел открытую форму, вернулся недолеченный, вы имели эту информацию год назад. Как известно, люди с открытой формой, которые находятся в контакте, если да, то все контактные должны принимать профилактические препараты. Правильно я говорю? Ну, да? Я неоднократно общалась с Сиренко, Я знаю, что все контактные должны принимать лечение. Оно принималось? Значит, то это... есть все контактные здесь были, да? Профилакти... Профилактическое лечение принималось? Те препараты, которые которыми мы располагали, мы, конечно, выдавали. Да, не всегда они у нас были, эти препараты, но те препараты, которые у нас имелись, мы, конечно, выдавали контактным больным. Вот. Ну, я здесь работаю с осени прошлого года, поэтому я, может быть, Григорий Иванович, так а он вот это же контактный, контактный. Сейчас мы таки добрались трошки до истины, да? Если была людина с открытой формой, и про это знали, да? А все контактные должны принимать профилактическое лечение. он они принимали. Все ну все, что тут были в контакте, профилактическое лечение принимали. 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 В полном объеме и те, что надо препараты, это все у вами закупалось. препаратами, как стрелтельцин, это основные препараты, вы препараты, но а, значит, препараты других групп, таких как риф, и изонезик, мы, конечно же, если они есть на люте, вот мы курсами проводили. Понимаете, вы такой интересный даете ответ, теми препаратами, которые были в наличии. Может, у вас в наличии, извините, был анальгин, и вы только давали. Но что это за ответ? Там, конечно, из-за надо, и специальные препараты нужны. Но я поняла, что в полной мере контактные профилактику не прошли. И, и, и мы бы не, вы бы не получили этого результата через год, правильно? Если бы прошли эту профилактику. Всю работу борьбе с вот это Дуже надбувається. Дуже надбувається. Ми стосовно цієї ситуації, яка має місце зараз у психоневрологічному інтернаті, в чому ризики на сьогоднішній день цієї ситуації для населення Кривого Рогу? Для населення Рогу? В магазин, они не ездят в транспорте, они не ходят в садики куда-либо. Они живут в одном здании, они никуда не выходят. То есть, если даже кто-то из них и опасен, если он, он заболел, он заразил окружающих, но это только те окружающие, которые там находятся. Они не выйдут в город, они заразим директора 11 числа, о том, что мы выявили 70. У 72 пациентов изменения в легких. Очень сложно. Нужно карантин делать делают. или нет а карантин не делают. Туберкулез – это же воздушно-капельный путь инфекции, и она очень летучая. То есть в данном случае достаточно без обработки, достаточно проветривания и изоляции бацеллярных больных. И вообще, если у них, в принципе, у них, если устанавливается диагноз туберкулеза или не бацеллярный, Этих больных забирают в специализированное отделение, они там не будут находиться. Вот объясните, вы видите, что угрозы для жителей Таврога нет, потому что заведение закрытого типа. Да, они не ходят нигде. Сотрудников уже пересмотрели, по сотрудникам все здоровы. Ну, мы там были сегодня. Это совсем не закрытый тип. Открытые ворота, спокойно. Они из города, они ходят. Там люди, посетители там посетители, которые не знают об этой ситуации, которые удивились нам, задали вопрос, а вы почему в масках тут ходите? Вот, какие пока, Понимаете, нельзя говорить, пока не подтвердили. Ну, то есть вы сейчас нам можете сказать, да, сколько? Надо вас? сначала подтвердить, а, а потом... потом Закрыть договор, Они это все подтверждают, директор Подождите, сначала мне нужно знать, кто здесь в этом списке у меня такого нет. Они подали, пока, пока этот список подали, это не весь список. Но человек умер. Да. Они ну, могу сказали сказать, сегодня нет от туберкулеза, нет. да, что его вернули из, из больницы из Кейковки, с недолеченной формой. И он у них скончался а через и... месяц или через сколько -то. А Только то, что, то, что то, они то. сказали о туберкулезе. Ну, нам не Нет информации. Извините, Нет. Мне такую информацию информацию. Не